stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of... Всем привет! И в этом видео я поеду на море со своей семьей. Я уже собрала свои вещи, и сейчас я поеду к ним. Я уже приехала. Кстати, вот моя семья. Дальше мы сели на машину и поехали на море. На машине я почти всю дорогу слушала музыку и спала. Мы наконец-то приехали и начали спускаться с машины. Неподалеку мы нашли очень хороший отель. Кстати, его обустройство вы можете увидеть на моем канале на прошлом видео. Здесь родители разговаривали насчет номера, комнаты. Сейчас мы едем на лифт на второй этаж. Здесь папа открывает комнату, и сейчас вы увидите, как она у нас выглядит. Вот так вот выглядит наша комната, и сейчас мы будем разлаживать наши вещи. Мы уже разложили наши вещи, и сейчас мы пойдем на первый этаж, чтобы покушать. Здесь мы говорили с поваром и думали, что заказать. Потом мы сели на стол, и пока ждали наш заказ, мы разговаривали между собой. Мы с братиком заказали пюре с сосиской, и также я себе заказала коктейль, а мама с папой кушали лапшу с тофу. Ну а потом после вкусного ужина мы пошли на второй этаж ложиться спать. Ну а на этом все, мое видео подходит к концу. Если оно вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Я говорю тихо, потому что все спят. В общем, всем пока и ждите влогов.